Ну? Всем привет, мы канале Пойдем, Андрюх. Не могли мы это вам не показать. У нас просто метет. У нас столько снега намело, что даже сказали, рекорд побьет, что столько снега выпадало там в 60 каком-то году. Андрюха, давай, беги к подъезду. Беги как-нибудь, я даже столько снега здесь еще не видела. Ужас! Сугробы! Ой, это точно, да. Мы идем к бабушке в гости. Она здесь рядом с нами живет. Да, чай с лимоном пить. То мы бабушку уже неделю не видели. Давай, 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 скорее, скорее. Ой-ой-ой. Ну, у нас короткое сейчас будет видео, да? Здрасте. Сейчас я позвоню. Бабушке короткое будет видео. Но посмотрите. Это такая красота. Не, на самом деле очень красиво. Да. Все белое. Прям белое. Конечно, белое. О, вы что, не открываете? Бабушка там уже дверь открыла. Давайте. Я держу. Все. Мы, наверное, на этом будем заканчивать наше видео. Мы просто хотели показать вам, сколько снега. У кого там не было снега, берите. Нам не жалко. Все. Дань, говори всем пока. Пока. Всем пока-пока.